задачи. А дальше сядь, решим. Зайчик. Назад? Да. 5 секунд на атаку. Проход, бросок, подбор! Давай. Арсен, ты боишься того мяча! Все нормально, они все сами понимают. Вот, молодец! Умница, получилось! Увереннее собрались! Черных, официальное предупреждение за пол. Смотреть, общаться с тренером нельзя. А я не тренер, я мама. Можно. А чего вы сразу не сказали, что не... Все, я буду молчать. Я выйду! Игра ногой, черный играет. Надо менять кого-то. Давай. Че он подумал, что я тренер? Убедительно говорили. Я умею, Гриша, ты знаешь. Подождите, штурки у него развязаны от запрета. Остановите его, он же со шнурками. Возьми. Бур, 3 балла, давай. Аут! Можно стоп, пожалуйста? Замена, выходи. Арсен, выходи. Ой, ушел. Филь, больше бросай. Они не достают от твоего броска. Нормально, все нормально. Ага, нормально. Нет, стоп! А тогда тренер орал там постоянно. Вы не пробивал он ничего. Потому что он не смотрел на них. Они же ну куда он не смотрел? И, во-первых, вы не предупреждали нас, как зрители, что мы не можем ничего говорить. Вы кто? Мама. Вы так и занимаетесь ребенком. Я занимаюсь ребенком. Вы что, не видите? Давай, Сань, ну проходи. Давай, есть. Проходи, у нас... Давай, можешь пройти, нормально. Бур, надо? 9 секунд. Саня, проходи его. Нормально вообще, скажу. Тут орал. Смена! Ты сам, сам уже пошел. Давай. Все, есть. Бур, мы его мяч. Как? Что? Ты должен, если ты выводишь мяч, либо двумя ногами, либо поднимай ту ногу, которая там. Выйди, руку. Хороший! Сейчас проиграют эти вещи. Давай. Сойди, Бу. Дави этого утюга. Ой. Да боже, оставьте Сани на одно. 4-3. Пипец, они сейчас еще проиграют этому два. Пробежка. Давай. Оп. Okay.
9-6, а сколько времени осталось? 2 минуты. Нет. Блин. Да. Филя, давай, выжимай, это полуфинал. Спасибо.
Сам будет, сам будет. Сам будет, только сам. Хорош. Ближе. Зюбин надо, нет. Сейчас, забирай, сам. На, все, начни. Что ты слышишь? Ролик у меня. Тебе воды дать, Арсен? Красава! Молодец, Артем. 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 Ты сказал Арсен? Не, Артем сказал. Я на украинском. Лев! Накинуть.